Добрый день. Мы начинаем второй концерт пятого цикла музыкально-философских чтений. В программе прозвучат произведения композиторов, современников Альфреда Гарьевича Шнитке, и некоторые из них – это те, о ком он сказал: «Это круг, который мне интересен». Эта музыка совсем не знакома почти в нашем краю, поэтому исполнитель будет комментировать все, что будет звучать. А исполнитель – заслуженный артист России, профессор Санкт-Петербургской консерватории имени Римского-Корсакова Олег Юрьевич Малов. Уважаемые слушатели, я хочу сказать, что я с большим удовольствием принял приглашение вашего колледжа участвовать в этом, так сказать, важном музыкантском, я бы сказал, этическом мероприятии, как вот научно-философская конференция, в качестве исполнителя. Но когда вначале возникло это предложение, я сказал, что я не играю сочинений Шнитке для фортепиано соло. Тогда была предложена ситуация вокруг Шнитке. И это мне чрезвычайно понравилось, потому что у меня сразу высветилось 3 имени композиторов, ну, так сказать, сравнительно современников. Кто-то был старше Альфреда Гарьевича, в частности, Галина Ивановна Уствольская, кто-то моложе, это Валентин Сильвестров и Александр Кнайфель. Но это для меня наиболее значительные композиторские фигуры, в известной степени контрастные. То есть это 3 представителя абсолютно разных направлений. В них есть что-то и общее. И общее, я бы сказал, это выражение духовности, духовного содержания музыки. Каждый раз это принимает особенные формы, иногда более публицистические, иногда, наоборот, это приближается к какой-то, я бы сказал, православной тематике. Но во всяком случае вы это услышите 3 абсолютно не похожих друг на друга композиторов, каждый из которых является, с моей точки зрения, крупной фигурой в мировой музыке. Ну, для, так сказать, справки скажу, что в прошлом году Валентину Сильвестрову исполнилось 75 лет. В этом году осенью должно, так сказать, исполниться 70 лет Александру Кнайфелю. Все эти сочинения, они как бы прошли проверку временем. Когда меня спросили, сколько времени нужно, чтобы найти какие-то аналогии в различных, там, в других видах искусств, музыкальным произведениям, которые вот появляются вот новые, вот как их, так сказать, сориентировать в таком в культурном пространстве. Я подумал и сказал, что минимально 15 лет. Вот 15 лет – это, ну, условно говоря, поколение. И вот через 15 лет можно сопоставлять какие-то художественные явления в различных, так сказать, видах искусства. Поэтому, когда говорят о том, что вот Генрих Густавович Нейгаус обладал замечательным даром сопоставлять какие-то музыкальные явления с явлениями другого, так сказать, других областей культуры, цитировать на разных языках, так сказать, поэтов, прозаиков и все. Это совершенно замечательная способность, и замечательная его память, и образованность, и культура, но это как раз подразумевало ту временную дистанцию, которая отделяет сочинения Бетховена, Шопена, Шумана, Брамса, Скрябина, в конце концов, от наших дней. И тут уже определенные связи проявляются. Поэтому для меня сочинение, скажем, Сильвестрова, сочинение Уствольское, которое я сегодня буду показывать, написаны в 1949 году, в 1958 и в 1980. То есть это 3 разных пласта ее творчества, ее стиля. Сочинение Кнайфеля написано «Шрамы марша», написано в 1980 году. Его сочинение «Сие дитя», которое будет исполнено в конце, оно в последней редакции написано в 2003 году. Но первоначально это 90-й год. Сочинение «Соната Сильвестрова» номер 3 написано в 1979 году. Я не сомневаюсь, что любое из этих сочинений сегодня будет звучать абсолютно современно. Абсолютно современно, потому что
эти мастера великолепно владели законами построения, так сказать, музыкальной материи. Они понимали, как нужно, так сказать, обращаться с этим языком, с тембрами, с временем, с временной организацией, с ритмом, с агогикой. И все. Поэтому у них чувство законченности формы у каждого основано на своих собственных законах. Например, Александр Кнайфель говорит, что в основе каждого музыкального сочинения для меня лежит число, как некая объективная характеристика. Я знаком с ним достаточно близко, уже почти 40 лет. Я никогда не задавал ему вопрос, а что ты делаешь с этим числом? Потому что, как-то вопрос, в общем, область интимная, творчество. Не хочется касаться, я знаю результаты, я знаю, как с этим работать как исполнителю. Но вместе с тем вот так. И Сильвестров говорит, например, что вот у Кнайфеля все исходит из числа, но это число растворяется в музыке. Он также говорит такую замечательную фразу: «Музыка – это пение мира о самом себе». То есть вот какое-то природное начало, природное, оно имеет место быть вот в творчестве, как мне кажется, всех композиторов. В одной из пресс-конференций на фестивале в Локенхаузе Александр Кнайфель сказал, когда у него спросили о том, вот кого вы считаете вот ведущими композиторами, он сказал такую фразу: вы знаете, с моей точки зрения, композитор в мире один, он там. И оттуда транслируется нам всем, кто-то больше воспринимает, кто-то меньше воспринимает. Ну, вот оттуда все идет, и поэтому вот мы, как сказать, нам оттуда посылается, вот так мы и работаем. Я имею в виду, конечно, серьезных композиторов. Потому что мастеровитых людей, значит, стало много, овладевают технологией, додекафония, 12-тонная алеаторика, все, минимализм, все замечательно. И когда Сильвестров сказал, что я как-то провозгласил такой лозунг для украинских композиторов, говорит: давайте разоружаться. Для того, чтобы писать музыку, ну, так сказать, вот близкую каким-то натуральным там чувствам, натуральным нашим представлениям. И все ограничения, которые существуют, вот они как бы отходят в сторону, когда композитор начинает мыслить достаточно свободно. Не забуду ситуацию, как игралось сочинение одного известного очень немецкого композитора, его фамилия Дитрих. Его пианист играл пуантилистическое сочинение, достаточно большое, длинное, наизусть, невероятно сложные скачки, так сказать, текст. Я себе просто плохо представлял, как можно выучить на память. И сидевший рядом со мной Кнайфель, вот они критикуют наш тоталитаризм. Но вот это сегодня тоталитаризм, вот это как раз является, вот они жертвы этого тоталитаризма. И, я говорю это о том, что мы все, как говорится, вот живем в этом мире, мы занимаемся этим искусством, и нам нужно ощущение того, что вот то, что мы делаем, в этом есть серьезное духовное содержание. И вот об этом духовном содержании, с моей точки зрения, разным языком говорят те три автора, которых я сегодня буду представлять. В первом отделении прозвучат 3 сонаты Уствольской. Соната номер 2, соната номер 4 и соната номер 5. Должен сказать, что Галина Ивановна Уствольская – это явление мирового масштаба, безусловно. Безусловно. Потому что я сейчас буду играть вторую сонату, и можно себе представить, что это написано в 1949 году, после известного постановления, после всех разносов. То есть она точно знала, что напечатано это не будет. Но ее собственное вот какое-то миросозерцание, ее стиль ярко выражен вот в этом сочинении. Затем появились ее выдающиеся сочинения: трио для фортепиано, кларнета и скрипки, октет для 2 гобоев, 4 скрипок, фортепиано и литавр, и соната для скрипки и фортепиано. Я должен сказать, что хотя Галина Ивановна была очень сложным человеком, очень сложным, иногда непредсказуемым, и как
в общем, с годами я думаю, что, конечно, все, что она делала, это протест против того, что существовало в обществе, но она сама была продуктом этого общества. И от этого никуда не уйти. То же самое, что мы можем сказать и про Дмитрия Дмитриевича Шостаковича в некоторых его проявлениях и вещах и все прочее. Это была очень сложная человеческая жизнь и человеческая судьба. И вот она была абсолютно принципиальна в каких-то вопросах до конца жизни. И все, что она написала, типа пионерской сюиты или симфоническая поэма «Утес Степана Разина», которую неоднократно дирижировал Евгений Александрович Моровинский, она не включила в список своих сочинений. Она включила только те, которые она считала, вот это мой стиль. Она всегда говорила, что этот стиль я ниоткуда не взяла, то есть у меня нет учителей и нет учеников. Можно, ее право было говорить все, что угодно, она была в таких случаях довольно резким человеком, но такое вот она говорила и мне говорила нет. Действительно, это стиль конечный, его продолжать некуда. Он как бы ниоткуда взялся, можно найти корни, можно. Тут и знаменный распев, и вот вся старинная, так сказать, структура славянских песнопений, в этом все есть. Но это абсолютно современный язык. Для этого языка характерно то, что консонанс типа вот унисон, нота до, это прямая линия на кардиограмме. То есть сердце остановится, то есть больше напряжения нет. Вот тут кончится. Вот так заканчивается соната номер 3. Но это единственное сочинение, которое заканчивается вот именно так. Все остальные, может быть, кроме сонаты номер 6 фортепиано, они как бы заканчиваются неким многоточием. Потому что мы не знаем, что будет дальше. Это характерно для многих современных сочинений, потому что композиторы отошли уже от тех завоеваний социалистического реализма в музыкальной культуре, когда все к концу, значит, имеет хэппи-энд, либо, значит, трагически, что комиссар погиб, либо, значит, что наши все-таки победили. Там, вот. И это ситуация, в которой композитор был абсолютно бескомпромиссен. Но вместе с тем были случаи, которые меня поражали. Ее соната для скрипки и фортепиано написана в бемолях, а у Галины Ивановны очень много дубль бемолей и есть трипль бемолей. Вот такая редкая ситуация, когда нота понижается на 1,5 тона. То есть ей уже дубль бемолей не хватало. Ей в издательстве сказали, что народ этого не поймет. И она пошла на то, чтобы переписать все в диезы. Ничего не изменилось, но вы понимаете, что для исполнителей, когда ты видишь, что это пониженное, а не повышенное, это совершенно такое. Я играл эту сонату не один раз, и когда она мне дала копию подлинника, вот это я совершенно должен сказать, что я обомлел. Вот как такое возможно? Вот ради того, чтобы... Она пошла на это ради того, чтобы соната была издана. В заключение я могу сказать, что с 1989 года с голландского фестиваля, где были исполнены многие ее сочинения, ее музыка широко пошла в мир. Широко пошла в мир. Мне довелось дважды в жизни играть все ее сочинения для фортепиано в одном концерте. Это было в 1993 году в Брюсселе на фестивале Пьера Булеза, и это было в 2008 году в Мадриде. Это 6 сонат и 12 прелюдий для фортепиано вот в одном концерте. Когда я увидел программу фестиваля в Мадриде, где были исполнены в течение полугода все ее сочинения, ансамблями различных стран, вот мне была доверена фортепианная часть. Но я подумал, а возможно это сейчас в России? Не представляю. Не представляю, потому что я понимаю, какая-то должна быть организация. А какая должна быть ситуация, когда это разные страны, разные ансамбли, это все скоординировать и все, чтобы состоялось, не представляю. Испания еще была не в таких долгах, как сейчас, это вот 5 лет назад, это было 8 марта. Вот, в 2008 году это состоялось. Итак, я играю сейчас сонаты. Соната номер 2. Ее первым играл Анатолий Иванович Ведерников. Не могу не вспомнить этого замечательного музыканта, изумительного пианиста, в высшей степени интересного человека, с которым мне довелось общаться.
Так получилось, что он был первым пианистом в моей жизни, которого я слышал в сольном концерте. Это было в Новосибирске зимой в 1954 году. Вот, он был первым пианистом. Что мне запомнилось? Он струну порвал, петрушку играл. Вот я первый раз в жизни был на сольном концерте пианиста. Это был Анатолий Иванович Ведерников. И когда уже потом он приезжал к нам в консерваторию председателем государственной комиссии, и он уже в возрасте, я думаю, что он был старше, чем я сейчас, с каким жаром он говорил, что он открыл для себя композитора Дьердя Лигети. Он играет его этюды, он мне показывал эти этюды. Для меня Лигети был тогда просто малоизвестный композитор. Сейчас мы кое-что про него знаем, и ноты имеем, и все прочее. Но в его возрасте это было замечательно. И он первый играл вторую сонату Уствольской. Потом ее не играл никто. Ну, а дальше 20 лет, в общем, я был исполнителем этого автора в Петербурге и в разных странах и городах. Так что мне довелось играть это много. Все сочинения практически записаны мной на фирме Мегадиск бельгийской. Так что они существуют уже в каком-то таком законченном виде. Соната номер 2 – двухчастное сочинение. Для меня, конечно, в то время было, так сказать, удивительно, что такое размер 1/4. 1/4 никаких тактовых черт нет. Разумеется, что такое тональность, тут вообще речь не встает. И я думаю, что вы убедитесь, что это, собственно говоря, никакого значения не имеет. Потому что ее изумительная техника, ее линейного развертывания материала, ее изумительная ограниченность, вот самоограничение в каких-то исполнительных средствах, это, если хотите, крик, это может быть плач, это вот какие-то такие вот исконно русские интонации, я бы сказал. Когда я начинал заниматься этой музыкой, мне сказала моя соученица по аспирантуре, я ей поиграл, говорит, скажи, ты видел фильм Тарковского «Андрей Рублев»? Он только вышел на экран. Он говорит, вот посмотри. Я должен сказать, что это на всю жизнь вошло в мое какое-то вот ощущение, что вот эта музыка про то, что писал или где-то, да, Тарковский, что сделал в Андрее Рублеве. Ну и, конечно, Гленн Гульд со своим каким-то ощущением чистоты, ясности, законченности и безапелляционности, если сейчас так можно выразиться. Вот две части, они очень похожи. Вторая чуть-чуть быстрее по темпу. Итак, соната номер 2.
Соната номер 4 в 4 частях, идущих без перерыва. Опознать это легко, потому что они отличаются друг от друга. Сохраняются основные черты стиля Галины Ивановны Ствольской, ее изумительный контрапункт, ее потрясающие каноны, которые каждого музыканта приводят в восхищение, потому что это сделано с удивительным чувством этой материи. Это одно из самых, я бы сказал, человечных и при всей жесткости некоторых эпизодов, это наиболее какая-то, боюсь этого слова, лирическая с части ее фортепианного творчества, потому что остальные вещи ее значительно жестче. Но я хочу для исторической справки, первоначально была она издана в качестве сонатины, и потом лишь стала сонатой номер 4. Я думаю, что это опять уговаривали в издательстве, что так как-то будет удобно. Сонатина вроде как для детей, нот немного. Как вы видите, нот немного, трудностей гораздо больше. В общем, сейчас будет соната номер 4.
Соната номер 5 состоит из 10 эпизодов. Она написана, соната в 10 эпизодах, сравнительно небольших. И основой формы этой сонаты является тон ре-бемоль. Ре-бемоль в первой октаве. Вот такую интересную конструкцию, кроме всего остального, что она делала уже в привычном выражении, она выполняет, то есть вот использует в этой сонате. Здесь есть один, просто, так сказать, исполнительски скажу, есть один эпизод, где исполнителю предписано играть четырехзвучные кластеры косточками пальцев, чтобы удар косточек был слышен. Это предусмотрено в динамическом нюансе три-форте. Дело в том, что любой, кто попробует, поймет, что он долго не продержится. С ощущением всех, чтобы... Я уже не говорю, что в зале это будет слышно. Я использую немножечко другой способ для того, чтобы удар был слышен, потому что это указание мне представляется не слишком исполнимым реально. Реально. Можно записать так несколько кластеров, а потом их как бы просто транспонировать техническими средствами. Ну, 2 раза можно услышать удар косточек, но, скажем, 50 нет. Это уже можно не играть дальнейшие эпизоды, это еще не конец. Так что соната номер 5 в 10 эпизодах.
я хочу сказать, что в моей жизни я сталкивался с разным отношением к музыке Галины Уствольской. И были люди, которые в антракте падали перед ней на колени, целовали руки. Были люди, которые говорили, надо срочно писать в обком. Так что я хочу сказать, что я прекрасно понимаю, что это может нравиться больше или меньше, может не нравиться совершенно, кто-то может не принимать это. И, в общем, в этом есть своя логика. Забыть ее уже невозможно. Вот это, я думаю, что это, так сказать, безусловно. Сейчас будет небольшой перерыв для подготовки второго отделения.